Под нас. Куда э, теперь пидома? А, ну, можно до шитку, а, -а, -а. <к <к <к)> а можно до сердечки по ворону купить. Ну, первый вариант. Он, конечно, связан с приятным общением. А зато у сердючки воронюха помецнейше будет. И живет вода в А зато у шинку тепліше, ніж у сердючки у себя. А давайте куме ми п'ятам бросим. <сорошее> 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 ежели выпадет <мы пойдем> орёк, сынок <сорошее> пойдёт. А если решка, то до сердючки. <сорошее> <сорошее> а ежели тогда в воздухе застрянет, то... Потом! <сорошее> Видать, нечистая сила хочет наши планы расстроить. А казака таким не налетать. До сердечный? Кто Thank you.

Заважаем, заважаем. Если кто и может мне помогать попасть в Мюнхен, то императрицы, то тебе и ты, вишенчиком. А что это простому кузнецу что ца в царском дворце? Да императорские червички мне треба. Ну, вернее, не мне, а моей невесте. Ну, не невесте, а... Ну, я смотрю, Кузнец, ты совсем в своей кузнице перегрелся. А давай мы с тобой краще посидим, по поедим, а тоди побачимо. Эх.

Я okay. Ну как же я попаду в Мюнхен, да и паротез? А ты знаешь, кого охрана в императорском дворце? Там тебе сам черт проскочит. Я уже согласен и с чертом дружбу завести. Я же меня найти того черта? А кто черта за спиной носит? Что мы его шукать не да! Надоело мне эти мешки таскать. Уйду из села. Да я сама сама свое добро шукаю. Я возьму один чтоб еды хватило, пока я не помру с голоду. Это башкари дуже. Это здоровый будет. Возьму цель. Он и поменьше, и полегче.